Привет всем, друзья! Сегодня я расскажу вам о самых интересных нововведениях в JavaScript по итогам Google I.O. 2019. Для начала давайте поговорим о полях классов. Поле класса – это новая синтаксическая конструкция, используемая для определения свойств экземпляров класса, объектов, за пределами конструктора класса. Существует два типа полей классов: публичные поля Public Class Fields и приватные поля Private Class Fields. Публичные поля классов. До недавнего времени свойства объектов нужно было определять внутри конструктора класса. Эти свойства были публичными, общедоступными. Это означает, что к ним можно было обращаться, работая с экземпляром класса, объектом. Вот пример объявления общедоступного свойства. Когда нужно было создать класс, который расширял бы некий родительский класс, необходимо было вызывать метод super в конструкторе дочернего класса. Делать это нужно было до того, как к дочернему классу можно было бы добавлять его собственные свойства. Вот как это выглядит. Благодаря появлению синтаксиса публичных полей класса можно описывать поля класса за пределами конструктора. Система при этом выполнит неявный вызов super. При неявном вызове метода super ему передаются все аргументы, предоставленные пользователем при создании экземпляра класса. Это стандартное поведение JavaScript. Тут нет ничего особенного, связанного с приватными полями классов. Если конструктор родительского класса нуждается в аргументах, подготовленных особенным образом, нужно вызвать super самостоятельно. Взглянем на результаты работы неявного вызова конструктора родительского класса при создании экземпляра дочернего класса. Вот, собственно, пример кода. И здесь вот по комментариям, и по результатам вывода в консоли, я думаю, все предельно ясно. Теперь давайте поговорим о приватных полях классов. Как известно, в JavaScript нет модификаторов доступа к полям классов, наподобие public, private или protected. Все свойства объектов по умолчанию являются публичными. Это означает, что доступ к ним ничем не ограничен. Ближе всего к тому, что сделать некое свойство объекта подобным приватному свойству, можно подойти, используя тип данных символ. Возможно, вы пользовались именами свойств с префиксом, с нижним подчеркиванием, для того, чтобы указать на то, что соответствующие свойства нужно считать предназначенными лишь для использования внутри объекта. Однако это лишь нечто вроде уведомления для тех, кто будет пользоваться объектом. Это не решает проблему реального ограничения доступа к свойствам. Благодаря механизму приватных полей классов можно сделать так, чтобы свойства класса были доступны лишь внутри этого класса. Это приводит к тому, что к ним нельзя обратиться извне, и работая с экземпляром класса, объектом, мы ограничиваем область видимости некоторых полей. Возьмем предыдущий пример и попробуем обратиться извне к свойству класса, при объявлении которого использовался префикс, нижнее подчеркивание. Вот наш пример. Как видите, использование префикса не позволяет решить нашу проблему. Приватные поля классов можно объявить так же, как и публичные, но вместо префикса в виде символа подчеркивания к их именам нужно добавлять префикс в виде символа решетки. Попытка несанкционированного доступа к объявленному подобным образом приватному свойству объекта приведет к следующей ошибке. Syntax error undefined private field. Вот, собственно, наш пример. Обратите внимание на то, что доступ к приватным свойствам можно получить только из класса, в котором они были объявлены. В результате подобными свойствами родительского класса не могут напрямую пользоваться классы-потомки.
Объявлять приватные и публичные поля можно и не записывая в них некоторые значения. Теперь давайте поговорим о том, что же нового добавили в промисах. По состоянию на настоящий момент в JavaScript имеются статические методы, такие как promiseAll, promiseRaise. Метод promiseAll возвращает промис, который успешно разрешается после того, как будут разрешены все промисы, переданные методу в виде аргумента, в виде массива. Этот промис оказывается отклоненным в том случае, если хотя бы один из переданных ему промисов будет отклонен. Метод promiseRaise возвращает промис, который разрешается после того, как любой из переданных ему промисов оказывается разрешенным. Ну и отклоняется при отклонении хотя бы одного из таких промисов соответственно. Сообщество JavaScript разработчиков отчаянно нуждалось в статическом методе промис, возвращаемый которым разрешался бы после того, как все переданные ему промисы оказались бы завершенными, разрешенными или отклоненными, то есть чтобы у нас не было реджекта в том случае, если бы хотя бы один был отклонен. Иногда такие ситуации происходят, и нам нужны эти результаты. Кроме того, нужен был метод, напоминающий raise, который возвращал бы промис, ожидающий разрешения любого из переданных ему промисов и не отклонялся при хотя бы одном из реджектов соответственно. Добавили метод promiseAllSettled. Метод promiseAllSettled принимает массив промисов. Возвращаемый им промис разрешается после того, как все промисы окажутся отклоненными или разрешенными. В результате оказывается так, что промис, возвращенный этим методом, не нуждается в блоке catch. Дело в том, что этот промис всегда успешно разрешается. Блок then получит статус и value, то есть объект, в котором будет храниться статус и значение от каждого промиса в порядке их выполнения. Давайте посмотрим теперь на примере. Ну и как вы видите, мы имеем следующий вывод. В принципе, удобно. Также был добавлен метод promiseAny. Метод promiseAny похож на promiseRaise, но промис, возвращаемый им, не выполняет блок catch при отклонении одного из переданных этому методу промисов. Вместо этого он ожидает разрешения всех промисов. Если не был разрешен ни один из промисов, тогда будет выполнен блок catch. Если же будет успешно разрешен любой из промисов, будет выполнен блок then. Это те немногие нововведения, которые действительно показались мне интересными и полезными. Давайте теперь подведем итоги. В этом материале мы рассмотрели лишь некоторые самые интересные новшества JavaScript, речь о которых шла на конференции Google I/O 2019. Надеюсь, вы нашли среди них что-то такое, что вам пригодится. Если вы хотите узнать больше о нововведениях, ставьте этому ролику лайк, и я обязательно еще сниму видео о чем-то интересном. Ну что, у меня на этом все. Всем спасибо за внимание. Обязательно подписывайтесь на канал, а также на наши другие социальные сети. Вся информация в описании. Ну что, услышимся в будущих видео. Пока-пока.